Опа, это я. Это хорошо. Стих сочинил. Только что. Сейчас вам его зачту. До радости. То есть как сочинить? У меня все сочиняется очень долго. Десятилетиями. Так, это потом. Сначала стих про мать, который я ненавижу всеми фибрами души. Потому что очень гнусный месяц во всех отношениях. И в погодном, и в психическом, и в прочем. Обман, что в апреле становится, к концу апреля тепло, зашибись, красота, оча-ча. В мае холод, ветер, тучи сраные. Или солнце светит, или ледяное. Но это понятно почему. Потому что вскрываются северные реки и на таяние высасывает тепло из воздуха. И в результате от нас теплый воздух летит туда, поверху, а от них холодный воздух катит к нам. От этого постоянно в мае ледяной ветер. Везде. Что в Тюмени, что в Москве. В Ростове нет. В Ростове другие проблемы, там жарко. Но суть не в том. Так вот, стих про май. Первые 3 строчки — это аж май 81-го года, когда я впервые столкнулся с таким явлением в Тюмени. Я ж ростовский парень, в Ростове-то этого нет. Потом туда-сюда он у меня валялся, этот обрывок. Потом, в 2009 году, как на нем написано, я досочинил еще 3 строчки. И сейчас, раз-раз, вдруг нечаянно сочинил все остальное. Конечно, может быть, там надо будет что-нибудь поправить, поскольку это первый вариант. Но для начала сойдет. Хочется. Давно я ничего не вывешивал. Хочется похвастаться, что вот, ха-ха-ха, сочинил. Точнее, сочинилось само. Поехали. Сухо, солнечно, ветер гад ледяной, ровный, зараза. Как будто не ветер он, а низотропность пространства. Играет тут шутки со мной, всякие разные прочие, что нарушает права меня, человека разумного. Право на климат, например, не оскорбляющий нравственного чувства, которое люди имут. Право на климат, не являющийся тем, кой с радостным гыгыком плевком тебе в морду является ради развлечения. Метагалактики, наглой огромной бляди, пьяной и кающей, глумящейся над тобою, связанным. Нет, я, братишки, это терпеть не обязан. Нет, я терпеть этого не хочу и не буду. И хотя бы вот сейчас, тут, в стихах, я обратно плюю в нее, суку-паскуду. Вот. Что я могу сделать с метагалактикой и ее фокусом? Ничего. Но молчать не буду. Не могу молчать.
Возвышаю голос протеста. Вот. Вот против чего надо протестовать. А не против сам того сего. Ежели все выйдем на митинг, блядь, долой. Глядишь, что-нибудь изменится. Вот. Это шутка. Фух, все. Чирик-чирик. Где кнопка выключалки? Вот кнопка выключалки. Ох.